И снова я. Я на этот раз мы... Вот. Сейчас мы будем... Я буду тебя снимать. Он тебя снимает. Чего ты? Ты говоришь что-нибудь на камеру. Всем привет, ребята. Мы сегодня идти на канал. Мы сегодня родилась стол. И очень мама и Вова. Все подписывайтесь на наш канал. Ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. Вот такие слова говорит нам Катя Катерина. Да. Катя Катерина. Ну, спой песенку. Давай, спой. Катя Катерина. Это туся. А ты утекаешь хаоса. Я Катерина. Ребята, вы согласны, что за костром можно наблюдать бесконечно, как он горит? Да. Как Вы согласны? Можно наблюдать бесконечно. Колдуй дед, колдуй баба, колдуй маленький медведь. 10 тысяч подписчиков. Эй-я, эй-я. Ну, а что, там снимать? Эй-я, эй-я. Всё, давайте, хватит, давайте жарить. Ладно, ребята, сейчас мы будем жарить сосиски. Катя, Вова, это Катина. Катюш, бери. Итак, колдуй дед, колдуй баба, колдуй маленький медведь. 10 миллион подписчиков, вы придите ко мне, вы так прекрасны. Подпишитесь, пожалуйста, это было заклинание. Вот, ребята, пока мы будем... Вот Катя пока жарит, а мы Держи. сейчас И будем встань, пожарить. пожалуйста. Катя, тоже встаньте, я поближе поставлю вам. Сейчас буду пока пожарю сосиски. Ребята, а вы когда-нибудь жарили костер у себя? Жарили костер. А вы когда-нибудь делали? А вы когда-нибудь разжигали костер в деревне? Если да, жмите лайк. Если нет, не нажимайте. Эх, у меня вроде бы не зажарилась сосиска. Ничего. Она закоптилась, а не зажарилась. Мама, что тебе есть? Нет, еще пока, подожди. Она еще... Что ж не жарить? Ребята, Да. я вообще-то уже делала это. Катя, ты Там мне щас лизобовки, но это я не снимал. Это была репетиция. Это уже теперь уже по-реальному. Теперь вы можете увидеть эту красоту огня. На. Давайте я поснимаю природу. Давай-ка ты пожаришь сосиски. Я буду и то делать. Ух ты какой, и то делать она будет. Смотрите, она уже коричневая, она уже черная. Думаю, уже готова. Нет, она не готова еще. А чего начну? Потому что ты ее держишь не над огнем, а над дымом. О, Катя уже коричневее, чем у меня. Ничего, она сразу опаливается. Кать, подожди. Что за дрова такие, хрен поймешь. Черная какая-то становится. И сало, мама, тоже черная стала. Почему? У тебя даже чернее всех. Сейчас, Кать, подожди, дай-ка маме, Катюш, на минуточку. Мам, послушай, я думаю, что уже готово. Они уже горячие, Нет, ну не не зажарились. готово. Эх, Чего это оно такое черное? я не знаю сам. Может, это из-за того, что дерево зажарилось, и оно стало черным, и мы просто трогаем его? Нет, Ребята, а вы... Это не трогает его. Ребята, может, вы знаете ответ? Может, это... Фу, так это сосиску невозможно есть. Посмотри, она вся черная. Ребята, может, вы знаете ответ, почему она стала черной? Тоня. Ребята, может, вы знаете? У меня такое предположение у мамы, то, что вы рядом с дымом держите. Как вы думаете? Напишите мне. Вова. Может, серьезно, мам, может, Нет, они это, наверное, знают. палки такие, я не знаю, ну а что это такое? Мам, принеси когда другие палки. Если из-за палок ты думаешь. Катя, не есть тут сосиску. Вот как ее можно есть? Погляди. Она как черное мороженое у тебя. Так и у меня, глянь, и сало какое-то, погляди. Ребята, да, если у вас такое уже было, жмите лайк, если у вас такое было. Ну, мам, давай попробуем, может, вкусно будет. На вид это не очень, но... Вова, не надо такое есть, ты что? Ну, на вкус может быть вкусно, наверное. Ладно, ребята, а вы как знаете, может, она вкусная? Мы пробовали такую?
А так вот и сгорела. Горела. Да, ребята, давайте рассмотрим его поближе. Ребята, Да. как вы думаете, на Давайте. что это похоже? Видите. Же на черное мороженое Мгм. и на черную сосиску. Хотя больше всего на черную сосиску Сосиску. и обгорелые дрова. Ну Да. ладно, как вы думаете? Как вы думаете? Катя, ты не повторяй за мной. Ладно, я снимаю. Скажи всем привет. Всем привет! На канале. Сегодня мне идти костер ловить. Катя, это уже все знают. Ребята, вот такая вот сегодня у нас облачно. Да, был дождь, но он сейчас уже прошел. Я не понимаю, какой смысл жарить, если она становится все чернее и чернее. Какой смысл даже? Ребята. Ладно, смотри. Ребята, давайте посмотрим, как наш костер. А он уже того, уже уголь остается от него. Мама! Мама наша дрова рубит. А вы хотите помочь ей? Мам, может быть, поможем? Да. А то ты такая... А то это не женское дело, рубить дрова. Вы же должны помочь себе. Ребята, а вы хотите помочь? Напишите в комментариях. Вы любите помогать или нет? Я не люблю, если честно. Особенно... Не надо это снимать, иди отсюда. Особенно, когда мама готовит пиццу. А вы любите пиццу или нет? Боже мой, вот такой костер у нас. Нужно пожарить нормально. Ребята, это видео будет длиться, по-моему, бесконечно. Это тоже! Это я положу, извини. Ребята, те, кто не подписался на канал, получите черную сосиску. Эх. Это ты не канал. А зачем мне подписываться? Это же мой канал. А мне не нужно подписываться в свой канал. Какой смысл даже? Ням. Эх, ладно. Катя, не трогай. А то мало ли... Катя, вот у мамы даже хуже, чем у Кати и у меня. Вообще черный. Ребят, давайте я пока поснимаю дерево. То цветы то зацвели, а некоторые ранее вот что. Сейчас уже темно, уже целых. Сейчас уже посмотрю и покажу вам. Вот уже 20 минут 43 и 48. 43, да. А вы как думаете, сколько времени было до того? Катя тут сидит, баба рубит дрова, я снимаю вот эти деревья. Ой, вот такое дерево у меня. Ребята, вы когда-нибудь видели такую красоту? А вот мама наша, наконец-то. Мам, пока тебя не было, я уже снимал на дерево, уже снял. Мам, нужны еще спички, мам. А то это куча дров, похоже, чем-то костер. Катя, дай-ка я. Я. Катя, успокойтесь вдвоем. Ладно, как же я буду снимать? Ой. Да ты пока поснимаешь. Всем привет, ребят. Сегодня вещи какой и воду. Мы сегодня висим на